Всем привет, ребят. Короче, вышел сегодня в лес. Сегодня уже на своих двоих. Пешком, короче, иду. Коптер, я думаю, запускать вот с того угла. Всем привет, ребят. Короче, вышел сегодня в лес. Сегодня уже на своих двоих. Пешком, короче, иду. Взял с собой сумку. Потом мне положу лучше. Взял с собой сумку. Там у меня получается сегодня не один. Сегодня с воздушкой. Но воздушка хорошая, я вам так скажу. Я вам говорил уже. Она метров 70 берет. 60-70. Может 80 даже, если ветра вообще нету. Блин, снег. Короче, в чем прикол? Почему я вышел с коптером? Сегодня посмотрим животных. Если увидим, ребята, не 100%, может просто полетаем у меня два. Ах, блин. Стоп. Подожди-ка. Вы, ребята, не увидите, вряд ли. Пошли-ка, ребятки. Так. Блин, носочки. Так. Побежали. Блин, снега до хера, отвечаю. Блин, что за хрень? Сейчас, подождите. Это собака, наверное? Я просто тут на камере. Я думаю, не видно, я через оптику смотрю. Так, ребятки, я думаю сейчас коптер, что ли, запустить в небо. Блин, ветра вроде нету. Как раз пока ветра нету, слетать можно было бы. Фух. Так, идем. Так, коптер, я думаю, запускать вон с того угла, вон с того. И надеюсь, что будет все нормально. Вот я вышел. Так, попробую сейчас, блин, запустить так, чтобы была тень где-нибудь, чтобы можно было запустить. Сюда поставим. Сумку реально тоже сюда, наверное, поставим. Снега нету. Но калибровать я его боюсь здесь. Может, она палки долбанется. Сейчас пойдем туда. Сейчас я возьму все, что мне надо. Сумку оставлю здесь. Потому что, ну... Блин! Идиот! Сейчас вот здесь вот уберем. Блин! Так, стоп. Так. Сумка. Думаю, вот сюда вот тогда, что ли, поставить? Вот так вот тогда поставим, чтобы не упадало. Так, что мне нужно для коптера? Телефон. Телефон есть. Пульт управления. Вот он. Заряжен. Коптер. Коптер. Надеюсь, он работает. Самое главное.
Я же коптер же не буду же на этот ставить, как его, как это называется, на снег. Что-то я начал слова забывать. Вот я из его картонки сделал вот такое вот мини-крепление. Сейчас возьмем телефон и пойдем. Попробуем запустить его. Так, откалибруем, наверное, где-то вот здесь. Так, раскладываем коптер для запуска. Так, разложили коптер. Так, как его поставить? Вот так, что ли, поставить? Так, думаю, я его вот так вот поставлю. Блин, тут снег, отвечаю. Со снегом, мне кажется, он не взлетит. Так, включаем коптер. Включился, свет горит. Включаем также GPS, ребята. Это обязательно для возврата домой. Так, подключаемся к коптеру. Подключено без доступа в интернет. Так, так, сейчас поймаем спутники и попробуем взлететь, чтобы... Все готово? Попробуем взлететь. Чуть-чуть дальше отойдем, чтобы он, не дай бог, я его не потерял. Так, попробуем. Или... Сейчас попробуем включить запись экрана. Я его не вижу просто, я не вижу, что там написано. Все, попробуем. Возврат домой. Ну да, практически правильно все. Сейчас посмотрим, что там, как мы отлетали, хорошо или нет. Так. Там что, запись идет, что ли? Стоп. Если я нажму, что будет? Все, готово. Так, пока тебя коптер мы вырубим. Сейчас, ребятки, посмотрим, какой мы материал отсняли. И я вам покажу, то есть. Думаю. Короче, ребята, запустил я коптер. Но ко мне один дяденька подошел. Ну как дяденька? Дядя, получается, подошел. В итоге он приехал, но у меня уже аккум... Ну как? Аккум сдох или что-то с коптером произошло, я так и не понял. Он, наверное, скорее всего замерз, поэтому он не взлетает. Может из-за этого, потому что, как вы знаете, коптеры, они такие привередливые. Значит, где я сейчас сижу? Как вы знаете, вон там вон я приехал, вон оттуда, прямо с посадки. Короче, и я вот, ну как приехал, пришел отсюда, оттуда, точнее, отсюда сюда. Здесь хорошая такая полянка, можно посидеть, поесть. Ну, кстати, про поесть.
Я же не просто так, наверное, вышел, да? Я считаю, тут не весь день, конечно, час где-то уже прошел. Но если, допустим, захочу покушать, с ним у меня проблем не будет. Но с водой будут проблемы. Я вот себе взял тут вот сникерсы. Это не реклама, ребята, не реклама. То есть вот тут обычный сникерс. Их тут до хрена, у меня 6 штук их. Так что подтягивайтесь. Так, ребята, хочу здесь запустить коптер. Маленькие снимки я вам сейчас ставлю вот здесь вот все. Вот смотрите. Я вот полетал, но, по-моему, я камеру поставил не так. И она летит, знаете, вот смотрите, вот смотрите. Вот как она летает. В общем, вот. Так, что значит по ружьем? С ружьем я вышел, конечно. Я, конечно, никого не собираюсь стрелять. Просто, ребята... О, солнце выходит. Смотрите, он-то... Блин, не видно вам. Мне самому плохо видно уже. Солнце выходит, но его плохо видно. Короче, вот коптер. Но коптер я боюсь запускать сейчас, потому что, ну... я боюсь, что у него снег зайдет. И он не запускался в последнее время. То есть вот я его сейчас пробовал запустить. Он у меня не взлетел. Сейчас вот... Блядь. То есть, если бы я захотел пошутить, типа, я его застрелил, я его застрелил, да, получается? У меня там патрон. Ладно, пусть патрон там будет. Сейчас попробуем, ребятки, он оттуда сходить. Сейчас я посмотрю только. Блин, вот такой прицел, он хороший, конечно, да. Но он увеличивает очень плохо. Оптика, то есть, очень хорошая, но... Я вижу. Можно пойти. Никого нету. Блин, я отдохнул. Более-менее хотя бы ноги отдохнули. Надо быть предельно осторожным с такими. Слушайте, а это что такое? Не понял. Ребята, слышали, да? Кто это такие? Кто это такие? Ребят, я сейчас не шучу, это не сериал никакой. Там вот кто-то ходит. Только это... Блин, я тут застреваю конкретно. Так. А кто это такой реально? Вы, наверное, может, услышали? Я попробую увеличить звук. Я никого не вижу. Ребята, экшн камера не экшн. Чтобы экшн снимать. Так. Надеюсь, ребята, хороший звук. Что я буду параллельно озвучивать. Видите? Не, реально, может, вы услышали? Но... Я, птичка, тебя не буду стрелять, птица. Блин, у меня, по-моему, этот вышло. Куда? Чини. Мне не хватало еще. Следы. Получается, кроме меня еще кто-то здесь есть. Но следов человеческих нету. Нету человеческих следов. Птица он так щебечет. Блин, по своим же следам не иду. Поэтому и застреваю. Блин. Солнце вон выходит. Вон, видно солнце. Подожди. Я ничего не слышу пока что. Но это реально без приколов я слышал. Я уже думал, сейчас будет сериал. По-моему, за месяц до этого и не запускался. Сейчас попробуем оттуда пройти. Вон оттуда. Надеюсь, я смогу пройти. Потому что отсюда по этим дебрям уже. Я задолбался, ты что хотите смотреть? Блин, капец тут дебри. Отвечаю. Ладно, ребята, я буду выбираться. Я просто выложу вам видеоролик. И все. Когда-нибудь, когда смонтируется. Сейчас буду думать, что думать.
отсюда выходить или нет. Сейчас надо будет еще забрать крепление, поэтому куча дел. Я на коптере полетал. Снимки я вам показал в начале. А я с вами прощаюсь. Всем пока, ребята. Всем спасибо, точнее, за просмотр. Ставьте лайки. Подписывайтесь на мой канал, ребята. Всем пока, ребята. Пока-пока.